Всего в 60 километрах от Москвы, вблизи Звенигорода, расположен военный городок Фуньково. Последствия бесхозяйственности военного ведомства, прохудившейся крыши, отсутствие хорошей питьевой воды и дворового благоустройства. Но в сентябре 2018 года территорию передали в муниципальную собственность региона, и городок начал преображаться. В рамках губернаторской программы по восстановлению военных городков в микрорайоне проводят капитальное благоустройство. В числе первоочередных работы по замене кровель ремонт коснулся 11 жилых домов. На эти цели из фонда капитального ремонта было выделено более 29 миллионов рублей. Глава Одинцовского городского округа Андрей Иванов побывал в Фуньково с инспекцией. Планов здесь большое количество. Люди истосковались по таким переменам, по развитию. Поэтому думаю, что на каждом публичном обсуждении будут появляться от жителей новые предложения, новые идеи, как сделать их жизнь более комфортной, более качественной. Более, что это все в прошлом наши офицеры, офицерские семьи, это люди, которые уж точно заслужили комфортные условия жизни. Уже построены новая станция водоочистки и модульная котельная. Проводится замена коммуникации, а для прогулок создадут сквер. Парковая зона с тротуарами и беседками, лавочки, игровые площадки. Сердцем парка станет веревочный городок. Получится полноценная благоустроенная территория. Те вещи, которые нужны, это и дом культуры, или маленький дом офицеров, и большой стадион здесь недалеко тоже находится в заброшенном состоянии. После того, как нам передали это имущество, тоже попытаемся поставить его в программу восстановления, реконструкции. Потому что могли жители более профессиональным спортом заниматься. Сроки работ установлены, конец 2019 года, а пока жителям придется смириться с гулом строительной техники. Но шум от работ лучше, чем тишина безразличия, в котором долгое время находился военный городок до передачи от Министерства обороны Российской Федерации в ведение сельского поселения Ершовское. Василиса Ивашкина, Станислав Трифонов, телекомпания «Одинцово».